Всем привет! Сегодня с моей подругой. И с лагеря мы идем, точнее уже пришли на море. Один раз мы уже покупались, ждем, когда высохнет. Вот мы тут лежим, у нас вот такое вот место, вот так. Здесь красиво, всем советую поехать в лагерь Чайка. Тут, конечно, иногда будут воспитатели строгие, я вам это рассказываю, но ничего страшного, зато тут очень весело купаться. Сейчас почему-то здесь как-то, вот когда идешь на море, в море заходишь, такая гора песка, и поэтому становится не глубоко, а где-то вот так. Вот так. Нам где-то по колено или немножко выше. Вот. Следующий видеоблог будет в следующем видео. Купаться мы будем еще, поэтому один раз только купались. Сейчас мы только пересыхаем. Тут очень много солнца. И Аня. Всем пока!